Эти люди живут так, словно отдают долг. Тратят время на то, на сё, прислуживают кому-то. Есть люди, которые живут по 90 лет, так и не прожив ни дня. Зачем нужна такая жизнь? Пусть кто-то гонится за мной без передышки, а я буду убегать всю жизнь, не останавливаясь. Все лучше, чем жить как зомби. Даже если все закончится провалом, не задерживайся там, где ты не чувствуешь себя живым. И потом, когда в твоей голове приставят пистолет, ты скажешь спасибо.